Я не хочу, чтобы меня создавала окружающая среда. Я хочу сам создавать эту среду. Когда-то нашей опорой была церковь. Хотя точнее было бы сказать, что мы опирались друг на друга. Это беспредел какой-то. От этого начинаешь еще больше ненавидеть. Рыцари Колумба были ребятами жесткими. Настоящие макаронники. Они подмяли под себя кусок города. Тогда ирландцам не давали даже самую дерьмовую работу. А через 20 лет у нас появился свой президент, да упокоится душа его. Вот чего нигеры никак не могут понять. Если они мне не по душе, то только поэтому. Никто ничего не отдает добровольно, все нужно брать самому. Больше не заставляй меня лично за этим являться. Этого больше не повторится. Кармен превратилась в чудесную юную леди. Можешь ею гордиться. У тебя уже начались месячные, Кармен. Ты малыш Джонни Салливана. Живешь с бабушкой? Да. Вин, дай ему пару буханок хлеба, несколько пакетов молока. Колбасу с сыром уважаешь? Положи ему консервы и майонез, не забудь. Ты комиксы любишь? В школе хорошо учишься? Да. Я тоже хорошо учился. Это называется парадокс. Сдачи не надо. Прикупи себе косметики. Если ты хочешь как следует заработать, тогда приходи на Эль-стрит. Знаешь, где меня найти? Хорошо. Умница. Спасибо. Тебе, Господи, вверяем мы душу раба твоего Альфонса. Прости ему грехи, которые совершил он, ибо слаб человек. Аминь. Церковь хочет, чтобы ты знал свое место. На колени поднялся, вверх, вниз. Если такие вещи тебе по душе, я не знаю, чем тебе помочь. Каждый человек сам выбирает свою дорогу. Никто тебе ничего не даст. Все нужно брать. Non serviam. Джеймс Джойс. Умница, Колин. Макаронники из северных пригородов пытались учить меня, что надо делать. Но, видимо, с ними что-то произошло. Что-нибудь... Вот такое! Надо же! Забавная у нее поза. Фрэнсис, тебе явно нужно к врачу. Если ты захочешь кем-нибудь стать, обязательно станешь. Но в церкви об этом не рассказывают. Когда я был твоего возраста, нам говорили, что мы можем стать полицейскими или преступниками. Вот только если на тебя наставлено дуло пистолета, кто ты такой? Совершенно неважно, дорогой.